В гонг-медитации самое основное – это вибрация. Звук, который так или иначе слышен, естественно, влияет на мозг определенным образом. И мозг так устроен, когда он слышит какой-либо звук, ему надо отреагировать обязательно. То есть, например, вы слышите какую-то песню, которая когда-то вызывала у вас такие легкие романтические чувства. И эта песня будет вызывать у вас такую психосоматическую легкую романтичность. Если, например, под какую-то песню у вас был, там, я не знаю, какая-то драма, тяжелый развод, какая-то там трэшовая ситуация, и эта ситуация не проработана, а она до сих пор является определенным триггером, психотравмой, то, соответственно, когда вы слышите эту песню, у вас внутри срабатывает, опять же, там, определенная психосоматика. Она может быть ярко выражена, может быть не ярко выражена. А во время звучания гонгов мозг реагирует на звуки, кто-то слышит хор, прям слышит, как поют голоса. Кто-то слышит пение китов, дельфинов, гул космоса, звучание пещер. То есть каждый звук, он так или иначе влияет на мозг и вызывает какие-то картинки. И вот если мы говорим о вот этом слое звукового звучания гонга, то звук выдается таким образом, чтобы повлиять на мозг, и определенным образом мозг начал работать. А вибрации, которые гонг излучает, они беззвучные, и они ведут свою другую форму работы параллельно тому, что мозг каким-то образом там... И знаете, как звук отвлекает мозг, а вибрация тем самым, которая не слышна мозгу, она потихонечку такая, мозг отвлечен, он занят какой-то деятельностью, а вибрация, она начинает потихонечку перестраивать тело человека, его тонкие тела, его более глубокие слои. То есть основной функционал – это та вибрация, которую вы не слышите. Есть такое понятие белый шум. Во время звучания гонга, когда он достигает определенного оборота, такого апогея, да, скажем так, звук, который выдается гонгом, мозг не может его идентифицировать. Он пытается, он старается, но он не может. И к тому моменту мозг уже дошел тоже до какой-то своей определенной кондиции для того, чтобы постепенно сдаться и дать возможность пройти глубже в расширенное состояние, когда сознание расширяется, и человек проваливается глубже, чем вот этот поверхностный слой, который удерживается мозгом. И вот это самая основная задача. И во время гонг-медитации у меня происходит несколько таких погружений. Происходит каждый раз более глубокое погружение, потому что мозг с каждым разом, когда звучит, да, вот эта вот форма белого шума, мозг все более спокойно уже он сдается. Причем это такая хорошая форма, когда мозг сдается и говорит: окей. Представьте себе, что вы лежите на полу, вы привыкли себя ощущать такой плотной, да, материей, а на самом деле вы, так же как все в этом мире, это постоянное движение волн. То есть это постоянно движущаяся энергия. И вот вы лежите, определенным образом вибрируете. Кто как, да, вибрируете. А раз вы сюда пришли, значит, у вас есть какие-то задачи, которые вам надо решить. Соответственно, для того, чтобы решить эти задачи, надо начать немножечко по-другому вибрировать. То есть, немножечко видоизмениться, поменять мышление, создать новые нейронные цепочечки в голове. Все это, можно сказать, начать по-другому вибрировать. И у вас начинается вот эта игра, когда человек начинает входить в резонирование. Это можно назвать как танец энергий, танец вибраций. И когда мозг отключается, он не мешает этому танцу происходить. И, соответственно, человек, который является вибрационной структурой, потихонечку в этот момент, входя в резонирование вибраций, которые излучает гонг, он меняется как вибрационная структура. И вот в этот момент происходит трансформация. Человек становится вибрационно другим. И вот в этот момент, когда он вибрационно становится ближе к своему желаемому результату, мозг
принимает уже измененную вибрационную структуру, создавая новую форму мышления, новые взгляды, образовывая новые нейронные цепочки. И бывает, что у очень подготовленных людей в момент прохождения моих гонг-трансформационных сессий прорабатываются психотравмы, которые люди порой прорабатывают с психологами. Даже бывает, что они год ходят, чтобы проработать эту психотравму, а она может решиться за пару гонг-сессий. И, насколько я знаю, крайне редко на гонг-сессиях можно встретить как раз-таки белый шум. Белый шум, который дает возможность, то есть не дает возможности мозгу вообще за что-либо зацепиться. Потому что до тех пор, пока мозг может за что-то зацепиться, он будет из последних сил держаться, особенно у тех людей, кто приходит первый раз, кто контролер. А сейчас огромное количество людей, контролеров, которые контролируют и не могут отключить свой мозг. Даже во сне он у них не отдыхает. Понятно, что мозг, он работает всегда, и люди ходят на практики, на медитации для того, чтобы научиться это делать. И когда говорят, что надо научиться жить без ума, это не значит, что ум — это плохо. Ум — это хорошо, когда он есть, это прекрасно. Просто нужно уметь пользоваться умом в определенные моменты своей жизни. А чаще всего его нужно уметь ставить на паузу и выключать. И когда человек становится по-настоящему расслабленным и спокойным, он уже из этого состояния смотрит на мир другими глазами, и мир кардинально для человека меняется и становится другим.